Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что? Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо,
Видимо, показалось.